Ну вот, насобирала шишек. Сейчас их почищу от иголок, от мусора. Шишки почистила, сейчас будем взвешивать. Шишек получилось кило 140, берем столько же сахара. Берем чистую 3-литровую банку и слоями выкладываем слой шишек, слой сахара. Закрываем крышкой и ставим на солнечное место на 3,5 месяца. Банку каждый день трясем и переворачиваем к солнцу.